замечательные электрические очаги для встройки в порталы, в ниши, в мебель и прочие дизайнерские конструкции. Очаг этот называется Phobos и Majestic. Бывают они черной рамкой по периметру, а бывает с золотой рамкой. Очаги самые компактные, которые бывают, и самые недорогие, которые бывают. Но при этом отличные очаги, шикарная имитация пламени. Есть, как вы слышите, прекрасный звук потрескивания дровишек. Очень давно их делают. Мы сами уже как лет 15 работаем. И они на тот момент уже, эти очаги, существовали. И сейчас прекрасно существуют, и прекрасно их покупают. Поэтому и менять в них ничего не надо. Всем нравится. Чем эти очаги примечательны? У них металлический корпус, это не пластмасска. У очагов Phobos имеется, обратите внимание, вот чугунный такой дровник, чугунная корзинка, да, на которой дровишки лежат. Это вот висюлька, она для красоты, ничего тут не открывается. Но вот эта штука прям такая чугунная, железная, слона можно и убить, то есть весит хорошо, такая, выглядит хорошо, солидно. Ну, естественно, это вот золотой Phobos, здесь все точно так же. И вот очаг Majestic, который вот здесь золотой рамкой, а бывает также и с черной рамкой. Чем он отличается? У него нету чугунного дровника, у него такой обычный, тоже с висюлечкой с такой вот, но топка прикрыта такой вот ажурной решеточкой, с таким вот вензелюшечкой такой. Смотрится очень здорово. Вот. А так, как вы заметили, сама имитация пламени ничем у них не отличается. Это открытые очаги. Вот видите, я могу потрогать дровишки. Заднее стеклышко, оно слегка с отражающим эффектом. В нем отражается и дрова, и пламя. И как бы получается, пламя визуально задваивается, и само пламя, как бы получается, горит между дров настоящих и тех, которые отражаются. И получается такая вот хороший эффект, объемный. Кто будет встраивать эти очаги самостоятельно, обратите внимание, что у очага имеется два размера. Есть размер для встройки, это вот, и есть размер по рамке, которая заметно больше, чем размер по встройке. Это сделано для того, чтобы вот вы вставляете, вот, например, портал специально для такого вот очага, поставили, и он своей рамкой внахлёст эту вот дырку закрывает. Еще, если вы будете устанавливать самостоятельно, обратите внимание, что половина глубины уходит назад, вот в эту вот дырку, а вторая половина глубины выходит наружу, так довольно прилично, около 13 сантиметров. У Phobos, у Majestic чуть-чуть поменьше. В общем, все размеры смотрите в описании под видео. Также под видео можно будет поставить лайк за наше творчество. Также, как обычно, не забудьте подписаться на наш канал. Подписчикам делаем очень хорошие скидки. Скидки мы делаем и на очаги, и на комплекты вместе с порталами. Пультика у них нету, регулировок яркости у них нету. Ну, собственно говоря, это и не телевизор, где 100 каналов надо щелкать. Управляется вручную. Вот тут под козыречком находятся кнопочки. Кнопка включения, две кнопки на обогрев, посильнее и послабже. И с левой стороны кнопочка включения звука потрескивающих дровишек. Спасибо, что посмотрели. Ждем ваши заказы. Всего вам доброго.